Всем привет! Меня зовут Даша, я вокалистка и лидер группы Скво. Собрались больше года назад, опытные музыканты, сделали классную программу, но проект все еще мало кому известен, и поэтому мы решили обратить на себя внимание громким релизом, снять клип. Песня называется «Волосы», очень романтичная, личная. Песня о мимолетности счастья, об ускользающей любви. Задумка очень простая, но мало кого оставляет равнодушными, правда. Весь секрет в том, что клип готов. 70%. Я режиссер по образованию, и поэтому я все снимаю сама, вот этими руками. Это живая камера, в кадре живые люди, живые лица, живые глаза. Получается просто восхитительно, на мой взгляд. И мне очень хочется поделиться этим с вами. Но проблема в том, что снимать самих себя очень сложно. И здесь мне понадобится помощь профессионального оператора и аренда помещения, света и техники. И тут я рассчитываю на вашу поддержку. Я просто хочу, чтобы вы почувствовали себя частью этого процесса и смогли получить такое же удовольствие от результата, какое получаю сейчас я. Вот и все. Я очень на вас надеюсь. С любовью, Скво.